Всем привет! Ой, всем привет! Сегодня мы будем играть. Привет! Первое обязательно сниму. Погнали! Я уже не хочу начинать. Потому что это самое интересное. Лапку я могу включить? Знаете, я не боюсь. Я лапку всегда свою ставил. Я бы сюда себе. Пока грузится, я потом не помню. Вуаля. Что мне тут интересно. Кстати,
конец света. Разговариваю с вами. Так, ну, вам привет. Поэтому я видео микрофон надо выключить. Это я потом буду с другом играть. У него тоже есть такая игрушка. Будем играть с ним. И с его игре я могу забрать этот мяч. Если кто-то хочет отдохнуть, я пошел отдыхать. Иду на паузу. Как пойму свое состояние. Я вернусь, и я отдохну. Продолжаем.
Ждите в 20 часов. Ждите. Постарайтесь подождать. На этом мы заканчиваем. И